Ты запрокидываешь голову за тем, что ты гордец и враль. Какого спутника веселого привел мне нынешний февраль? Позвякивая карбованцами и медленно пуская дым, торжественными чужестранцами проходим городом родным. Чьи руки бережные трогали твои ресницы, красота? Когда и как и кем и много ли целованы твои уста? Не спрашиваю, дух мой алчущий переборол сию мечту. В тебе, божественного мальчика, десятилетнего я чту. Помедлим у реки, полощущей цветные бусы фонарей, я доведу тебя до площади, видавшей отроков царей. Мальчишескую боль высвистывай и сердце зажимай в горсти. Мой хладнокровный, мой неистовый, вольноотпущенник, прости. Откуда такая нежность? Не первые эти кудри, разглаживаю и губы, знавала темней твоих. Сходили и гасли звезды, откуда такая нежность? Всходили и гасли очи у самых моих очей. Еще не такие песни я слушала ночью темной. Откуда такая нежность на самой груди певца? Откуда такая нежность? И что с нею делать, отрок? Лукавый певец захожий, с ресницами нет длинней. Легкомыслие, милый грех, милый спутник и враг мой милый, ты в глаза мои вбрызнул смех, ты мазурку мне вбрызнул в жилы, научил не хранить кольца, с кем бы жизнь меня не венчала, начинать наугад с конца и кончать еще до начала, быть как стебель и быть как сталь в жизни, где мы так мало можем шоколадом лечить печаль и смеяться в лицо прохожим. Есть такие голоса, что смолкаешь им не вторя, что предвидишь чудеса. Есть огромные глаза цветом моря. Вот он встал перед тобой, посмотри на лоб и брови и сравни его с собой. То усталость голубой ветхой крови. Торжествует синева каждой благородной веной. Жест царевича и льва повторяют кружева белой пеной. Вашего полка драгун, декабристы и версальцы, и не знаешь, как он юн, кисти, шпаги или струн просят пальцы. Как водоросли ваши члены, как ветви мальмезонских ив, так вы лежали в брызгах пены, рассеянно остановив на светло-золотистых дынях аквамарин и хризопрас сине-зеленых, серо-синих, всегда полузакрытых глаз. Летели солнечные стрелы и волны бешеные львы. Так вы лежали слишком белый от нестерпимой синевы, а за спиной была пустыня и где-то станция Джанкой. И тихо золотилась дыня под вашей длинной рукой. Так драгоценный и спокойный лежите взглядом не даря, но взгляните, и вспыхнут войны, и горы двинутся в моря, и новые зажгутся луны, и лягут яростные львы по наклонению вашей юной, великолепной головы.